Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Старинные турецкие гаремные гадания для вас. Дорогие зрители, гости канала, хочу предложить вам такую тему для гадания. Ваши ожидания и мечты, совпадут ли они с его конкретными действиями? Пожалуйста, подумайте о любимом человеке, о том, кто вам интересен, мысленно, либо вслух задайте такой вопрос. Совпадут ли мои ожидания и мечты с реальными действиями? Назовите человека по имени. Надеюсь, вы настроились. Я убираю Назар. Прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, самую нужную и самую полезную информацию. Давайте посмотрим, что же у вас в мечтах и в планах, а что у него в действиях будет по отношению к вам. Так, у вас мечты, конечно, грандиозные. Вы прям такая девочка-принцесса. Хочется любви, хочется счастья, заботливого, ответственного мужчину. Прям, знаете, чтобы на вас смотрел, чтобы по сторонам там ворон не считал, чтобы был самостоятельный, чтобы был взрослый. Вот прям идет взрослый и все, не знаю, вы его ребенком считаете, что он какой-то ребячество у него, да, скорее всего, есть. Вам хочется, чтобы этот мужчина вас добивался, чтобы он вам говорил о своих чувствах, чтобы был нежный, я не знаю, там, не просто там дарил вам цветы, но и при этом он говорил, как любит, чтобы подарки его были со смыслом, либо хотя бы исполнял то, что вы желаете, да, чтобы слышал вас. Вот. Главное, чтобы слышал вас. Здесь мужчина у вас, он неплохой, но вы вообще как на разных полюсах находитесь. У вас тут ни одной связки нет, вот честно, вообще нет ни одной связки. И знаете, идет такое, что вашу пару на сегодняшний день разбивает человек. Посередине стоит человек, который разбивает вашу пару. Причем этот человек полностью, да, подмял под себя вашего партнера. И сейчас прям какая-то агрессия в сторону вас пошла. Понимаете, прям негативят в вашу сторону. Этот человек, это, к сожалению, пол здесь не указан. Не могу сказать, женщина, мужчина. Но человек достаточно плохо о вас думает, плохо о вас отзывается. Вы для этого человека прям угроза. Угроза. И человек готов на все, лишь бы от этой угрозы уйти. Еще, смотрите, вы все ждете каких-то серьезных поступков и серьезных действий с его стороны. И вы как будто бы себе загадываете, да, что если он будет делать так, то я, соответственно, сделаю то. Да? То есть у вас какой-то прям план в голове и ожидание, что это исполнится. То, что вы себе планируете, то, что вы ждете буквально на ближайшее будущее, оно исполнится. Но исполнится, скажем так, процентов на 60, да, на 60. То есть, в принципе, да, загаданное исполнилось, но не в том качестве, не в том формате, не при тех условиях, которые были загаданы. И вы прям честно по поводу этого человека, вы не знаете, что делать. Прям не знаете, и все. Стоит, не стоит, нужно, не нужно. Вы даже не уверены в его чувствах, насколько они открыты, насколько они искренни и насколько этот человек к вам хорошо относится. Девочки, понятно, что хочется и любви, и счастья, чтобы мужчина был верный, преданный, рядом, да, и вел себя как настоящий мужчина. А этот человек, он оправдает ваши ожидания, но опять же таки, да, максимум на 60%, не больше. Здесь основной момент у этого человека. Он он вышел, да, он под крышей, он в домике. Очень сильно, вы видите, он под крышей домика, и человек, который на него просто знаете, руками его, да, закрыл, влияет очень сильно. И этот человек ему навязывает какие-то мысли, идеи, дороги, воплощения. То есть, здесь именно идет прям такое жесткое манипулирование. Причем оно очень такое хитрое, и тут идет все, и психологические приемы, и запугивание, и уговоры, и там взять на слабо. То есть тут все намешано. Человек, который им управляет, но он достаточно в этом деле опытный, прям может быть одаренный в этом плане. Зачем этот человек делает?
там как хотите, там корысть есть, корысть достаточно плотная. И еще раз говорю, да, это может быть как и женщина, и мужчина. Я не вижу здесь пола ни в одном, ни во втором человеке. То есть у кого-то, значит, отыграется как мужчина, а у кого-то отыграется как женщина. Но цель одна, корысть, выгода для себя, под себя, использовать вашего любимого, ну, в своих каких-то вот выгодных целях. Вы угроза. Почему? Потому что этот человек в вас влюблен, как ни крути, влюбленность очень сильная есть. И понятно, что влюбленный человек, он стремится быть с объектом своей любви, да, объект его любви — это вы. И вот вы прям как, ну, заноза, да, на сердце у этого вот коварного типа, который пытается вас разлучить. Что будет происходить? Смотрите. Здесь этот человек, он каждый день просто какой-то невероятный поток попадает, информация о том, какая вы плохая, какая вы там меркантильная, пятая, десятая, да, и что она там с тобой сделает то, все, она там хитрит в том, в этом. Кстати, будьте готовы, что ваш любимый человек начнет действовать каким-то странным образом, он может проверять ваши телефоны, ваши гаджеты, вопросы вам провокационные задавать, да, вопросы с подковыркой, такие какие-то проверочные вопросы, это все накрутки, все накрутки. И если ваш человек там что-то говорит, то, что раньше он никогда, например, вам не говорил, либо какие-то темы ведет непонятные, вот это тоже из накруток все пришло. Знаете, здесь избавиться от этого человека будет очень сложно. Очень сложно. И даже если вы его обнаружите, даже если вы вскроете, ваш вот запутанный, да, он просто как под мороком находится, да, он не выпутается, он не сможет порвать эту связь. Знаете, бывают такие тоже друзья, которые используют, пока этот человек полностью не использует вот всю ресурсность вашего мужчины, он от него не отстанет, он от него не уйдет. Ну, я не знаю, там, разве что он отдаст все и уйдет, там, я не знаю, там, с одними трусиками в кулечке, разве только в таком формате. И то, да, не факт, что так и случится. Мои дорогие, ну, грусть берет меня, когда я вижу такие гадания. Слишком мало общего, слишком мало прям какого-то резонанса между вами. Вот прям разное, по-разному вы относитесь. Вы, понимаете, вы ждете от него вот, да, новости, он придет, он скажет вам, ну, слово. Да, то есть нету. Давайте я еще посмотрю, что будет. Потому что вы вместе у меня здесь вообще не выходите. Настолько вот эта разница есть. Что? Ожидание и действие. Будет ожидание и действие. Какое-то отношение. Как оно? Ну, лети. Что будет ожидание, что будет действие. И как все сложится. Так, но вы будете друг к другу стремиться, как ни крути, вы друг к другу будете стремиться, потому что чувства есть, эмоции есть, все есть, но не дают. Вот не дают и все, не дают. И вмешиваются, сидят на шее, придумывают всякие там гадости и прочее. Мужчина внушаемый, мужчина такой, знаете, покладистый, и он не привык, что ли, своим умом жить, да. Какой-то такой момент идет, да. Ему проще у других поспрашивать и чужое мнение принять, чем что-то свое сделать. Знаете, здесь идет ситуация того, что у вас будет постоянный вопрос в голове: стоит, не стоит, нужно, не нужно. И вы как птичка будете в любой момент готовы упорхнуть от этого человека, скажем так, по своим делам, по своим интересам. Поэтому, мои дорогие девочки, вот кто смотрит это гадание, понимаете, что не дают вам выстраивать отношения другие люди, третьи люди. Ну, по крайней мере, один человек, который очень сильно плотно сидит, именно паразитирует, да, на вашем любимом человеке. Избавиться от этого паразита будет крайне сложно и практически, я не вижу, да, возможности для вас. Хотя такой вопрос я и задавала. Будете ли вы вместе? Ну, вот дорога ваша совместная есть. Но мне не очень понятно, конца вашей истории нету, да, чем закончится. То ли вы сходитесь в пару, в отношения, то ли вы расходитесь. У вас как бы тут дуальность идет, два варианта пути. Либо так, либо вот так. Но конкретно здесь песок не показывает. Время не пришло. Ваше время придет буквально вот к концу года. К концу года все станет понятно, все станет ясно, и вы уже будете решать. Я вижу, что вам эта ситуация в принципе не нравится, да, потому что мужчина не осуществляет ваших желаний, не соответствует вашим требованиям. И
ну, понятно, вы, получается, встречаетесь с одним, а по факту отношения совершенно другим человеком, да, и вот борьба, вот эта борьба, она вас выматывает, она вам не нравится, и дальше будет хуже, дальше будет жестче, и готовьтесь к тому, что вот ваш любимый будет вести себя как неадеквашка, вот в прямом смысле слова. Какие-то моменты будут, ну, неприятные от него исходить, и вы действительно вот прям так конкретно задумаетесь, стоит, не стоит, нужно или не нужно. Поэтому, мои дорогие, ну, здесь конкретной одной рекомендации нет. Эти отношения вам даны неспроста, эти отношения нужно пройти. Стоит ли бороться за этого человека? Ну, я вам так скажу, нет, не стоит. Почему? Потому что этот человек должен выйти из этой ситуации сам. То есть, возможно, даже это специально такая ситуация ему дана, чтобы он, например, потерял свою любовь, понял, наконец-таки открылись глаза на манипулятора, и он смог бы освободиться от этого человека, да. У вас с ним общие пути, увы, вот в любви, это тоже точно. Опять же таки, вот высшие силы, они, конечно, благоволят вам, но при этом вот что-то с мужчиной не так, не с вами, с мужчиной что-то не так. Мужчину, которого вы выбрали, он, ну, может быть, он в карме, может, он в проработках, может, он в трансформации. То есть с ним что-то не то происходит, да. На него идет очень прям такой луч влияния, очень глубокий и сильный. А вы, ну, как соблазны, испытания, уж извините, но я буду говорить как есть, да, вот сможет ли он ради вас поменять свою жизнь, сможет ли он ради вас выйти из подчинения, да, из вот этого вот навязанного влияния, то есть как бы это уже не от вас зависит. Вот вы желаете самого лучшего, вы желаете счастья, вы желаете любви, вы желаете семьи, вы хотели бы быть с ним вместе, не знаю, там, нарожать ему детей, там, ухаживать за ним, там, холить или лелеять, вы бы этого хотели. Вы нормальная женщина, во всех смыслах этого слова, я даже скажу, прекрасная женщина. Он проблемный мужчина, у него проблемы в голове и на душе. В голове, потому что там живет совершенно другой человек, который там все время, знаете, в мозгах его ковыряется, а в душе он очень неуверенный и слабенький, понимаете? Поэтому, еще раз говорю, да, он будет, конечно же, делать то, что вы ждете, но не дотягивать. Планочку он не осилит, да, планочка уж слишком высокая. Мои дорогие, извините, что предсказание может быть немножко грустное, но я говорю то, что я вижу. Ради хайпа я не буду здесь рассказывать, что все будет прекрасно, а у вас там любовь, морковь. Я этого не вижу, поэтому говорю то, что идет. Желаю вам всего самого наилучшего. Желаю, чтобы этот мужчина наконец-таки одумался и вышел на правильную сторону света. На этом все. Спасибо всем за внимание. Всем пока-пока.